Добрый день, дорогие друзья. Вот очередной объект, хочется им с вами поделиться. Значит, объектов много, но не все удается снять, потому что заканчивается все это вечером, уже затемно, снимать неудобно и так далее. Плюс они между собой, в принципе, все типовые для меня, по крайней мере, поэтому какого-то интереса там их снимать особого нет. Но в данном случае я приехал, сейчас светло, почему бы и не снять, и не показать. Значит, печь-камин Везувий, угловая, такая, что печка и печка. Особого тут про нее сказать нечего. Внутри футировано шамотом. Да, в принципе, все. Сверху там, давайте я сейчас покажу. Значит, сверху вот такая вот чугунная здесь плашка есть. На которой там, грубо говоря, можно поставить чайник подогреть или что-то. Значит, дымоход выведен у нас через стену, принято было решение, потому что на втором этаже комната там, технически было неудобно. Отвод 90 градусов в стену, поставлена поворотная задвижка, сейчас она стоит в открытом положении, потому что будут затапливать. И сделан вот такой конус. Значит, конус этот чем удобен, когда вот этот ГВЛ, здесь обшита стена ГВЛ, когда его будут закрывать плиткой или камнем природным, чем угодно, вот этот конус перекроет все неровности, значит, подрезки, и ничего не будет видно. И это очень удобно. Сама проходка квадратная, вот это узел прохода перекрытия, он у нас сделан непосредственно в стене, чтобы вот здесь не было здорового вот этого квадрата. Значит, я его сделал в стене, а здесь остался конус, и это скромненько, так элегантно выглядит. Значит, идем дальше. ГВЛ сделан два слоя на металлический профиль. Внутри вставлена фольгированная вата Rockwell. 30-ка она идет, как раз все этим профилем перекрывается. Так, сейчас, секунду. Так, ну что, давайте затопим. Там я уже приготовил, значит, дровишки. Вот здесь. Дрова, правда, сыроватые, но я думаю, что все у нас получится. Сейчас немножечко сделаем щепы. Вот так вот. Вот с таким у нас точно все разгорится сейчас. Значит, дымоход смонтирован по наружной стене. И в принципе, в целом, мне так даже больше нравится, потому что у нас только одна точка, получается, такая зона ответственности, где выход через стену. Потому что когда мы проходим потолок первого этажа, потом, значит, второй этаж, где-то стропильная часть или чердачная, то есть там это уже как минимум две точки, а то и даже и три проходки получается. И, соответственно, больше нужно внимания, даже в последующем, не только при монтаже, но и в последующем, когда происходит непосредственно пользование печью, нужно больше уделять внимание, контролировать и так далее. Здесь только один вот этот проход, поэтому следить здесь за ним достаточно просто, и он не удален, что где-то в чердачном перекрытии. Здесь все на виду получается. И дымоход. Единственный минус, значит, таких дымоходов, когда они выходят вот так через стену, когда межсезонье или, допустим, зима, вы приезжаете через неделю, дымоход стоит вымерший на улице, а в доме тепло, вот здесь, допустим, дом отапливается вот таким вот конвектором одним. Потому что дом каркасный, но очень грамотный, таких не часто я встречал. Значит, утепление 150, потом ОСБ, поверх еще полтинник. В общем, очень грамотно сделан, очень теплый дом. Реально прям вот редко такого качества встречу каркасный дом. И в целом качество отделки хорошее. Вот. Поэтому здесь тепло, на улице холодно. И вот в этом участке, который горизонтальный, образовывается так называемая воздушная пробка. И иногда очень сложно ее пробить. То есть люди приезжают, растапливают, закрывают дверку, и у них все это затухает, и весь дым идет сюда. Потому что не может протолкнуть. В таких случаях есть два варианта. Первый, значит, мы берем строительный фен иногда, клиента там, это особенно с каминами. Они вот туда кладут, закрывают, и, значит, минут там 10 он греет и пробивает эту пробку, и дымоход, тяга становится правильно работать. Либо, значит, можно скомкать газетки, не прям плотно, поджигаете в нескольких местах, она быстро загорается, дверку в этот момент закрываете, чуть-чуть сюда, буквально чуть-чуть дым попадает, закрываете дверь,
Она начинает затухать, но, как правило, 95% случаев она разгорается и пробивает тоже. Потом, когда она прогорела, открываете его уже в стандартном режиме, закладываете дрова и начинаете пользоваться камином. Но вот сейчас посмотрим. Сейчас зима за окном. Ну, правда, потеплело, было холоднее, сейчас потеплело. Ну, посмотрим, вот как сейчас это будет работать. Есть там пробка, нет там пробки. Да, я думаю, что здесь нет, потому что тяга у нас вообще шикарно все сделано. Там, поэтому... Так, поворотная задвижка открыта. Приток воздуха на максимум. Когда растапливаете, всегда открывайте все притоки на максимум. Потом уже, когда началось уверенное горение, уже прикрываем, регулируем, чтобы дрова горели, как костер на улице. Это уже миллион раз говорено. Потому что, во-первых, износ дымохода меньше. Бытового, ну, значит, прибора самого отопительного износ меньше. И это значительно безопаснее. Потому что, когда у вас и дрова улетают, в 3 раза больше их улетит, когда все открыто, и вот только туда будете закидывать, а теплота от этого, ну, конечно, побольше будет, но опасность значительно больше, чем тепла. Ну вот уже слышно, сейчас я микрофон туда поставлю. Ну, здесь прям слышно, как тяга там затягивает, аж гул начинается. Ну и в принципе видно, то есть тяга уверенная, сразу же разгорелась, никаких помех нет. Ну и соответственно потом, когда вот сейчас уже загорелась, можно чуть-чуть прикрыть. Видите, сразу же тяга падает, интенсивность горения падает. Но вот пока еще не разгорелась, она начинает задымливать, поэтому приоткроем дрова, потому что влажные, они сейчас просохнут, загорятся, и потом уже можно будет убавить приток воздуха, и все это будет успешно работать. Была выложена, значит, плитка под камин. Единственное, что еще торцы тут не закрыли, но это когда уже делают плитку и доделают все эти мелочи, и будет вообще красота. Ну, вот так вот это. Еще разочек я так пройдусь. Ну и, конечно, вообще очень классно топить камин или печь камин, когда ты находишься в загородном доме, и когда за окном ты видишь не как в коттеджном поселке, там сосед, на соседе, дом на доме, все двухэтажные каменные заборы по 4 метра. А когда вот здесь открываешь, здесь нет ни заборов у человека, ничего. Ну, у кого-то соседи есть, но такие тоже низенькие. И вот такой вот прекрасный вид в окошечко. Там вот вообще Горьковское водохранилище, буквально здесь 50 метров от дома. Ну, так украсили люди. Новогодние сейчас праздники были. Окна, но уже сняли основное украшение. Ну, в общем, в принципе... ну сейчас я еще покажу, как дымоход снаружи смонтирован. Ну и всем хорошего настроения. Всем до свидания. Ну и, в общем-то, вот так это выглядит снаружи. Достаточно высоко от земли расположен выход дымохода, что удобно, там головой никто биться не будет, когда проход будет осуществляться вокруг дома. Ну и вот так вот он поднят. Поднят он в уровень с коньком, потому что расстояние у нас от 1,5 до 3 метров. В принципе, все как положено, так и сделано.